Эй, с вами Илюха, и я сегодня покажу, как построить камин в Майнкрафте. Версия 1.8. Как Майнкрафт камин. Снова раздатчик, нитки поршень, адский камень, красный пыль, свеча и бобр. Так, что мы делаем сначала? Мы выкапываем такую вот ямку. Небольшую яму. И ставим нитки поршень вот так. Так вот делаем. И на них ставим раздатчик. Так, таким вот образом. Теперь мы ставим сюда блок и рычаг. И мы дальше делаем так. И мы проводим все это к нашим поршням, чтобы они работали. Проверим. Наши поршни вытягиваются. Почему только один сейчас? Давайте попробуем другой еще посоединить. Это что будет работать. Да, все. Вот это я не знаю, зачем так сделать. Ладно, извините за этот косячок. Потому что много редстоуна не будет. Так, что мы делаем далее? Мы сюда кладем по одной зажигалке. Сразу сейчас мы ее так положим. Так, вот сюда одну. И вот сюда одну. И вот должно все работать. Сейчас посмотрим. Не знаю, что. Ясна проблема. Я раздатчик не подсоединил. Вот, все. Вот теперь все работает. Как мы видим, он у нас теперь выключается и включается. Да? Очень, как сказать, удобно. Да. Удобный очень механизм, такой много места не занимает. Дом я его уже все механически вставила, не там где находится. В следующих видео я буду показывать, как построить батут на версии 1.8 и как построить физический портал ват. Ну, всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. С вами был Илюха, всем пока.